Отже, Ольга Володимировна, вітаємо вас у нашій студії. Останнім часом багато в Україні говорять про малий і середній бізнес. Причому інформація така дуже неприємна, адже так звані ФОПи, фізичні особи-підприємці закривають роботу, перестають працювати. І причина зміни в податковому законодавстві і збільшення мінімальної зарплати як ці складні часи переживають криворізькі підприємці. Ви представник бізнесу, не тільки депутат можете нам розказати. Я хочу сказать, общее положение в Украине, конечно, очень тяжелое. Скажем так, вся атмосфера экономики и, и все, все ее состояние на сегодня оно совсем не на подъеме, и, и в это время еще продолжать усиливать налоговое давление на малый и средний бизнес – это, конечно, ну, мне кажется, неправильно. Начали с того, что так называемые спящие ФОПы на сегодня должны платить в месяц, там высчитывается этот единый внесок по формуле простой, минимальная зарплата на сегодня 3200 гривен, умножить нужно на 22% и заплатить в месяц 704 гривны. В год это будет около 9000 гривен должен заплатить предприниматель, который ну, на сегодня, скажем так, не ведет деятельность никакой. Никакого Давление и нагрузки для контролирующих органов, скажем так, их наличие не представляло, потому что это раз в год нужно было всего лишь дать отчет. Но где найти этим людям 9 тысяч гривен в тот момент, когда они просто не могут, скажем так, питаться и платить за коммунальные услуги? Конечно же, огромное количество предпринимателей стали закрываться, и так называемые потенциальные малый и средний бизнес на сегодня он принимает решение о том, что он закрывается. Есть информация, за январь месяц было закрыто 155. 6 тысяч предпринимателей открыто, только 28 ну, тысяч. Вот в 6 раз больше ликвидируется, чем создается. Винить людей в том, что это происходит, конечно же, нельзя категорическим образом. Это не уход от налогов. У них просто нет возможности на сегодня вести такую деятельность. Кроме того, конечно, повышенная заработная плата, которую нужно выплачивать, говорит о том, что очень сложно свести с концы с концами и платить такие зарплаты. Более того, введены штрафы фискальной ну, службы Украины, которые адекватными называть нельзя. Я не понимаю вообще, откуда такие цифры могут появляться. 320 тысяч будет оштрафован предприниматель или предприятие за недопуск как раз по проверке выплаты этого единого социального внеска. Откуда должен человек взять такие деньги для выплаты штрафа? Понятно, что это тоже загонит многих в состояние и мысли о том, что нужно закрывать предприятия. Очень жаль, что сегодня не обращают внимания на малый и средний бизнес, потому что в любом развитом сильном экономическом государстве это опора и основа любой страны. Вот в нашем городе нелегко предпринимателям тоже. корпус максимально свою Треба сказати, що незважаючи на непростий початок року, в Кривому Розі реєструються нові об'єкти господарювання. Приміром, 1 лютого, за даними моніторингу міського відділу реєстрації, 49 об'єктів було ліквідовано, натомість зареєстровано майже вдвічі більше 88. Як прокоментуєте? Знаєте, я глибоко убеждена, що міста Кривому Рогу дуже повезло. Он, как известно, промышленный центр Украины исторически так сложилось, и это на территории нашего города находится очень большое количество промышленных предприятий, которые э, являются не только градообразующими, но и странообразующими, потому что мы понимаем, что это и приток валюты, и э, налоги, которые поступают и в городской бюджет, и в государственный бюджет нашей страны. А также это, это рабочие места, где люди имеют возможность получать зарплату, которая, ну, скажем так, чуть выше среднего по Украине. Конечно, хотелось бы еще больше, чтобы зарабатывали люди, но тем не менее это стабильный доход. Соответственно, покупательская способность выше, чем в городах без такой развитой промышленности. И появляется предложение. Кафе открываются, парикмахерские и так далее. Кроме того, в нашем городе существует со стороны власти несколько предложений, которые ну, есть только в городе Кривой Рог. К примеру, с 2012 года в нашем городе не менялась ставка единого взноса, который платят предприниматели. А кроме того, еще существует 50-процентная, если можно так сказать, слово скидка предпринимателю, который легализует 10 работников, он будет платить этот налог в два раза меньше. Ну, это, это очень Правильно и замечательно для людей можно легально экономить и, и, ну, главное, легализовать, конечно, и дать рабочие места. А также существует такой вид налога, как боевое участие, можно так его просто назвать, а на самом деле это отчисление предпринимателей в создание э, развития городской инфраструктуры. Это вот когда строится какой-то строительный объект, вводится в эксплуатацию, то в Украине этот налог составляет от 3 до 10%. У нас в городе он составляет всего лишь процента. Ну, это уникальное такое предложение, мы можем этим гордиться. Поэтому, если у кого-то есть какие-то инициативы и возможности в нашем городе построить какие-то производства, люди заплатят гораздо меньше, чем в любом другом городе Украины. Как до, до депутата, какие инициативы стосовно допомоги малому и среднему бизнесу в этом году планируется? Есть какие-то разработки або уже принято решение про поддержку бизнесу на местном уровне? Я как депутат и член бюджетной комиссии городского совета хочу сказать, что вот готовится проект в этом году. Есть такая инициатива компенсировать частично компенсировать проценты по кредиту, которые возьмет предприниматель для открытия своего предприятия. Ну, единственное, нужно будет этому предпринимателю, конечно, предоставить интересный инвестпроект, победить с ним. Приоритеты, опять же, будут отдаваться производством, строительному бизнесу, IT-технологии и так далее. Но для меня, мне кажется, это огромная поддержка. Человек возьмет кредит, а город до 50%, возможно, ну, еще окончательно будет выведена эта цифра, будет, возьмет на себя нагрузки по выплате процентов. И это такая самая яскравая инициатива на да, будет ставка. Это так? чудесно. Я, как депутат, со своей стороны это поддерживаю, буду поддерживать. И вообще любые инициативы. Мне кажется, на сегодня и городская власть и депутатский корпус должны объединиться для того, чтобы сохранить каждого, пусть даже самого маленького предпринимателя. Потому что это не только его жизнь, это, это рабочие места. И, и не только налоги. Надо помнить о том, что это жизнь людей. Сегодня им очень сложно приходится. Дякую. Нагадаю, что у нас в студии была депутат Минской Рады Ольга Бабенко.